между ног. У девчонок между ног штор, а в голове шторм. Ты мне мозг не еби, что я сбрендил, ведь ты для меня это не предел. Что-то кто-то говорит, придержи свой гайморит. Я попал ровно туда, куда и метил. Ты промахнулся, видео прогнозы метео. Не гоняй попусту, сдует как лист в кусту. Ничего не меняется, давно заметил, поэтому вливаю до краев и тел. Поднимает пыль мой несломлен киль. Нету ничего лучшего на свете, как показать жестоко свете. Закрути меня в торнадо, помоги так надо. На своем пути хуёво я бы сметил, но пока я не имею этот скилл. Вентилятор выдает, не гоняй уже заёб. Твое пустословие — это пепел. Много слов, потом захрипел.